Скалпчик проходит впервые. Это скульптурный лагерь, созданный для украинских художников, которые работают в том числе в жанре скульптуры или инсталляции. Так вышло, что в Украине действительно не существует на сегодняшний день парка скульптуры, в широком смысле этого слова, не парка скульптуры как место, на котором стоят какие-то объекты, а парка скульптуры как институции, в котором э, может вообще широко обсуждаться вопрос искусства в публичном пространстве, зачем оно нужно, э, каким образом оно может развиваться, на что оно влияет. И для того, чтобы поговорить на эту тему и подумать над тем, стоит ли вообще здесь сделать парк и каким он может быть, мы провели конкурс, в котором участвовало более 100 человек из разных городов Украины, и отобрали 10 участников, которые в итоге приехали на воркшоп. В дальнейшем после того, как этот воркшоп закончится, его результатом станут несколько эскизов, и мы надеемся воплотить их в жизнь в течение этого года, чтобы уже в июне 2020-го открыть скульптурный парк. Дова дуже важлива для ну, такої організаційної роботи в мистецькому середовищі, оскільки публічне мистецтво воно з одного боку потребує е якоїсь системності, а з іншого боку, є ризику такої зарегульованості. Тому от саме момент просвітництва мені здається це оптимальне вирішення. История на самом деле этого парка начинается действительно здесь и сейчас с этим воркшопом, но можно сказать, что это только первый шаг, где мы все знакомимся с друг с другом и понимаем, какие есть у нас точки пересечения интереса и что из этого может выйти. I think that, uh... It's great for the artist because it gives them a context of what they can respond to and what to work in. So, for an artist to make a response to a site, to actually have time to spend in the place and to learn about the place and to get their own feeling for the place is so important to make an artwork that uh, is relevant to the place. It's a really brilliant initiative because it creates a creative space so quite often artists particularly early on in their careers the have many other jobs or they have like a whole other life going on to be able to bring artists together to have quite an intensive experience I think it's going to be really positive. Um У нас есть такая амбиция, чтобы парк э, скульптуры э, был. Бы. И художники, которые представлены в этом парке, были известны на весь мир. И, конечно же, международное признание – это очень важно э, не только для того, чтобы там, профессиональное сообщество поставило галочку и сказало, что в Украине есть парк скульптуры, но и чтобы, в принципе, Украина воспринималась э, извне не только как страна, в которой идет война, но и как страна, в которой есть один из лучших парков скульптуры в мире. Até a